Директор Алексей Соснов поджег торгово-развлекательный центр «Эндквот», Гибер Эндквот. За ним идет погоня. Вторые преступления было ДТП с новостным автомобилем. Теперь он едет пьяным по городу. Просьба оставаться дома и следить за итогами. Директор Алексей Соснов поджег торгово-развлекательный центр «Эндквот», Гибер Эндквот. За ним идет погоня. Вторые преступления было ДТП с новостным автомобилем. Теперь он едет пьяным по городу. Просьба оставаться дома и следить за итогами. Директор Алексей Соснов поджег торгово-развлекательный